Всем привет! Мы с вами на канале студии «7 чудес света». Меня зовут Евгений Бессонов. И сегодня нас ждет необычный выпуск. Мы поедем к одному из наших заказчиков в гости. Вот мы уже и на месте, и давайте посмотрим, как спустя 2,5 года наш объект, построенный нашими мастерами, обживается нашими заказчиками, как он себя ведет и как он себя чувствует. Пойдемте уже в дом. Наш заказчик, Антон, построил на территории дома беседку с функционалом летней кухни и большим столом, за которым можно разместить всю свою семью. Центральное место в беседке занимает зона камина, декорированная под натуральную скалу, созданную художниками студии «7 чудес света». Здравствуйте, Антон. Спасибо большое, что позвали нас сюда. Скажите, вообще, какой функционал вообще этого помещения? Очень хотелось семейное место с большим столом, чтобы все родственники, вся семья, друзья собирались. Поэтому здесь очень большой стол, широкий. Должно быть место, где все собирались, всем было комфортно и уютно. А вообще дизайн, это разрабатывался кем-то или это была чисто ваша идея? Ну, наверное, по большей части это была моя идея. То есть я понимал, что я хотел. Вот. Мне очень всегда нравились скалы, вода, природа, дерево, все натуральное. Камин – очень важная часть. А что было первично, камин или именно скала? Первично был камин. И я точно уже знал, что я буду его облицовывать скалой. Я точно знал, что я хочу нижний валун, верхний валун, лежащий на подпорных тоже камнях. А все остальное реализовала уже компания «7 чудес света». А альтернативные варианты какие-то были? Или... Ну, они плюс-минус были, вот, но все-таки дизайнер попал в точку, то, что я хотел. Я очень доволен. А в процессе, когда сама скала вообще изготавливалась, не было ли желания самого подойти и попробовать? У меня было желание, вот, более того, я присутствовал от начала до конца, мне настолько это все нравилось. Я расспрашивал. Хотел сказать также спасибо Дмитрию, директору, потому что он несколько раз приезжал, делал поправки, которые были очень важны на самом деле. И спасибо за отношения, что уделил время. Самый главный результат, мы все очень довольны. Но если мы говорим об этом в Луне, да, там люди, которые заходят в эту комнату, первое, что трогают, потрогать. Что это такое? Как вы это занесли? Из какой страны вы это доставили? С какого карьера привезли? Да. Поэтому, конечно, у всех это вызывает восторг. Как это было сделано. Я присутствовал от начала до конца. Пытался все секреты узнать, как это делается, как красить. Но могу еще точно сказать, что, конечно, когда приходит уже художник, который раскрашивает стену, вот тогда ты точно все понимаешь уже. То есть, когда это все начиналось, ты не понимаешь, как это может быть, как отсюда может там, вот этот блок, да, появиться. А архитекторы, да, скульпторы, они это уже все представляют в голове. И только когда пришла художница, все это раскрасила, вот тогда произошла магия. Магия, да. А еще на участке, я так понимаю, есть еще камни, я так понимаю, то есть стенка и просто камешки на входе, там такое. Ну, изначально даже вот эта скала, она скрывает вентиляцию. Так получилось, что для притока свежего воздуха для камина, чтобы камин не дымил, нужен был приточек свежего воздуха. Она проходит по потолку и примерно вот где начинается вот эта ширина, там проходят трубы.
4,5 стена, 2,90 вверх. Нужно нам еще вот тут чуть-чуть скрыть. Вот это все коммуникации вот до сюда. То есть и функционал, и красота, все сразу. Все верно. Это не первый камин, созданный художниками студии «7 чудес света». Декоративная скала – это всегда яркий акцент в интерьере и у большинства людей ассоциируется с силой, защитой и безопасностью. А свечки имеют какой-то сакральный смысл или это... С семьей были в Финляндии. Вот, в Хельсинки есть церковь в скале, все ее знают, она очень знаменитая. И я обратил внимание, как дочь ставит свечку. Ставится она прямо в камень. Это настолько было красиво. Вот, я это увидел, поэтому здесь под каждую свечку сделана своя маленькая выемка, чтобы это было безопасно. Но, к сожалению, сейчас не так темно. Когда темно, это, конечно, очень красиво. Их можно больше и больше вставлять. И, конечно, хотелось бы со временем, я думаю, что покроется воском частично, будет еще красивее. А если говорить о горах, вы по альпинизму или больше по горнолыжному? Нет, я больше турист, ну и, наверное, частичка родины. У меня родители с Карачаево-Черкесии. Вот, все знают Домбай, Архыз, эти прекрасные места в нашей стране, а поэтому, наверное, тяга такая. Какой ваш идеальный вечер? Ну, наверное, естественно, все праздники семейные, это дни рождения детей, близких, супруги, также приходят друзья. Вот. Но сейчас лето, вот, как говорится, лето — это маленькая жизнь. Вот, то есть практически каждый вечер, вчера, допустим, мы приятно здесь все сидели, отдыхали. В плохую погоду можно укрыться. Камин в основном, конечно, мы топим зимой, потому что лето — это очень жаркая история. Вот. Или надо открывать все окна, все панорамы. Вот. Но в летней кухне используется ежедневно практически. То есть отдельно дома, чтобы не перегревать пространство, условно говоря. Ну, вообще на юге, на нашем юге, на Северном Кавказе принято в каждом доме иметь летнюю кухню. Для того, чтобы не нужно было, все привыкли есть, принимать пищу на улице в хорошую погоду, чтобы не таскать с собой тарелочки, вилочки, мыть посуду, все это тяжело. Существуют летние кухни. Ну, естественно, поскольку мой род оттуда, так и у нас получилось. Очень удобно. Да. Немного провокационный вопрос. Выберите что-то одно. Красиво, уютно или дорого? И почему? Я бы, наверное, не связывал эту историю с дорого, даже если это дорого. Потому что для каждого дорогое — это свое. Для меня больше это уют. Как ты его создаешь, какими путями, либо ты можешь обратиться в компанию профессионалов, либо ты можешь попробовать это сделать сам. Вот. Дело каждого. Самое главное, чтобы была тяга к природе и к натуральным вещам. Спасибо вам большое, что так подробно описали свои эмоции и всю историю этого объекта. Нам было очень интересно. Надеюсь, мы еще как-нибудь вернемся на следующий объект, если он появится. Спасибо за ваши труды. Вот такое интервью сегодня у нас получилось с нашим заказчиком. Если вам было интересно, оставляйте комментарии, поделитесь своими эмоциями и дайте, пожалуйста, обратную связь нашим художникам. Им это важно. А также не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, звонить в колокольчик. До новых встреч. Пока-пока.